Вызвали нас на ремонт данного камина, чуть не произошел пожар. Вот видно, как начали загораться бревна сзади. Вот сначала что мы делаем? Изолируем рабочую зону, занавешиваемся пленкой, и пришлось разобрать нам переднюю часть, чтобы был доступ к топочной камере. Вот задняя стенка нагрелась, там пол кирпича всего лишь, вот толщина. И начали загораться бревна. Уже было задымление, приезжали пожарники. Вот, значит, выкладываем новую топочную камеру из шамотного кирпича. Ту стенку заднюю мы реконструировали и прокладываем базальт-изоляцию в 2 слоя. Вот что в итоге у нас получился такой камин.